Віталік! Шо? Сходи в ЖЕК і узнай, почему у нас нет води. А куда можна сходити і узнать, почему у мене нет тілочки? Пока у нас нет води, никакой тілочки. Ти ж грязний, як шахтю. Ні, ну, мама, ну а що ти хотіла? Я вчора весь день не грав в войнушки. Ми з пацанами цілий день окопи рили. Ти оприділись. Ілі окопи, ілі тілочки. Так, мама, войнушки не трогай. Це святує. Віталік, ти з п'яти літ і граєш в войнушки, Не стидно? Тобі вже тридцять один год. Зато я за це время прийшов путь від солдата до генерала. Ясно? А не кожен може цим похвастатися в моєму бузі. Кругом раз, два. Та не тобі, це собі. Іли гарячий. <рик> Блін. Мама. А у нас якої води нема? Холодної, не гарячий. Віталік, ти що, ізиваєшся над мамою? В нашому домі взагалі гарячої води нема. Я ж тобі в ванною воду в кастрюльками ношу. Я знаю. Я просто а, забув а, м... Не Забув варіськи. Давай, крутий, крути, крути швидший, що ну, ти як дохла муха. Зараз сяде ноутбук, в, в фільмі докачається, Давай. Ну його в баню, Підемо вдома зарядимо. Крутый до дому? Там дорого, крути! Крути, Евгений, на крути! <плеслужен> Сумасшедшая женщина! Снимаю нет холодной воды. Какая улица? Ну, красивая, широкая. Я понимаю, а название улицы какое? А, ну, так что же вы сразу не сказали? Мурочите мне голову. Улица Тусузова. Кутузова? Да, да. А дом какой? Ну, там все на стене сбоку надпись «Цой жив». Ну, а номер дома какой? Блин. <свят> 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 да шутка, шутка. 10Б. <свят> да, действительно, у вас нет воды. Разрыв на трассе. Спасибо. Теперь все ясно. Це вам. <ракован> <ракован> Мама! Да, нема води. Разрыв на трассе. А когда будет? Кто? <пишев> Вода! А, Так, подожди, ти не сказала узнать, когда буде вода. Ти сказала узнать, чому немає. Віталюк. Іди к директору Жека і спроси, кода буде вода. Капець, мама, ти їх всі тюлочки, сама не знаєш, що ти хочеш. директор Жека. Жека, вот если ты директор, то скажи мне, пожалуйста, когда в моем доме опять будет вода? Войдите в мое положение. У меня нету ни денег, ни людей. Не, ну вы войдите и в мое положение. У меня вообще нет воды. Как мне теперь цеплять тюлик? Я что, должен это делать грязным? Извините, ничем помочь не могу. У вас возле дома разрыв? Если хотите, Чините сами. Зашибись. Фу. Я не понял. Я в этой стране шу. Все должен делать сам. О. Ах. При... <звук> Енина, ты что ты такие робишь, а? Ты платежку видела? Ми столько бабла зараз викидуємо на уборку при домовій території, що зараз мусор можемо прямо в окно викидувати. Так, вроді де ту тут. <соспом> Муж заодно одну и укоп будет, чтобы в войнушки играть. <соспом> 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 так, <соспом> вот так. <соспом> вот что значит клей, триматка, скотча, клеенка и пластилин. Все, вот так будет. <соспом> Разрыв где-то здесь. Угу. Молодой человек, это вы вырыли эту канаву? Сколько раз сказать? Это не канава, это окоп. А кто вырыл? <соценно> Военная тайна. Здесь проходит газопровод, а вы его повредили. Вы понимаете, что это означает? А вы понимаете, что в любой момент армия из соседнего двора может на нас напасть. А мы не готовы. Какая армия? Уже два часа перекрыта транспортировка газа в Европу. Не знаю. Вообще никаких проблем не бачу. <laughs> У нас как раз переговоры с партнерами, они срываются. Как мы объясним это партнерам из промгаза? Так, я не понял. Я шо, в этой стране всю должен делать сам? <laughs> Ладно, поехали. Руку давай. Опаздывают. Потому что нечего сказать. Мне кажется, мы их приезжали к стенке. А это кто? Не знаю, они здесь каждый день меняются. Так, э, здрасте. В меня очень мало времени, поэтому давайте скажите, что треба. Ого, это покруче всех остальных. Mm -hmm. Мы хотим по 500 долларов за кубометр газа. Сколько? Нет, это очень дорого. Дорого? Ну тогда мы вам его не продадим. Ну и пока. Ого, какой крутой мужик, а. Подождите, мы готовы выслушать встречное предложение. Не на лучшую за зони. Вы сами не знаете, хотите вы продавать чини. У нас тут між Дукросім серйозні переговори. А ви... О! Прикольна штука. Які ваші пропозиції? — Ми предлагаємо 200 доларів за кібер. 200 доларів це мало. Ну для нас і це дуже дорого. Поймите, это не конкурентное предложение. О, зато мы будем платить вовремя и не будем воровать. Ну хорошо, а, а если 400? Тогда мы будем вовремя платить, но и воровать тоже будем. Мы продавать не будем. можно задержать дыхание на три минуты. Простите, но у нас серьезный переговор. А вот всякую ахинею несете. Ну как человек может задержать дыхание на три минуты? Ну максимум на две. И то не каждый. Спорим? Разбей! Засекай! <м holders> я же э, языком их э, до носа достать? Там на шестой странице вообще чулочка. Ну что, переговоры прошли очень сложно, но мы... Я рад, что мы достигли компромисса и э, пришли к соглашению. Да, вот себе я еще добавлю, что... Переговори пройшли дуже легко, потім ми поїхали в сауну з тілочками. Ну Правда, один наш партнер трохи випив і в сильно ругалася. Ну а так, в принципі, все пройшло нормально. Скажіть, а ціни на газ газки, яка вимочка? Ну, откуда ми знаємо? Ну, що ви починаєте? вже? Олег Олегович. На переезде панду поездом сбила. Я и так знаю, что операция провалена. Эта кодовая фраза уже не актуальна. Начинайте операцию на переправе коня. Поменяли. Мама! Виталик! Воду дали. <laughs> ну понятное дело, <laughs> но будущий газ! Не поняла! У нас у всей страны! <laughs> Виталик! Спасибо вам огромное! Мы даже не представляли, как вам удалось достичь таких необходимых нам соглашений. Ну, <laughs> Мазыш, я вам скажу, что с Тюлочком договариваться сложнее. В знак признательности мы хотим вам вручить пост министра ЖКХ, дачу в конче заспи, ну и служебный Мерседес. Ага, сейчас. Спасибо, не надо. Виталик! подумай, що ти робиш? Мама, сама подумай. Ти знаєш, скільки бензина жре Мерседес? Нам прийдеться всю квартиру продати. Ну, а в кінці заспа. Електричка ходить до неї час. На що нам ця головна боль? А пост міністра ЖКХ тут взагалі все понятно. От кидало на ровному місці. Так що, спасіба, не треба. Ну, тоді дозвольте... Що? Вручити вам Вы что, меня вообще за лоха держите? Вы думаете, в меня нос забитый, я ничего не чую? Вон лишь краской пахнет. Наверное, только напечатали и принесли сюда? Так, не надо наглеть, ребята. Налажав. Просто я не продаюсь. Тем более за нарисованные деньги. Так, вода есть? Да. Я... Я думаю, что телочки, они как вода. Вот есть холодные, а есть горячие. И если холодные есть всегда, с горячими, конечно, бывает перебои. Мама, я пишу в парк. Сыночка, если б тебе за это платили, то мы уже б уже миллионерами стали. Не мы, а я. Если бы не за это платили, то я б в парке сидел бы с 6 утра до 3 часов ночи. Вот дырка. Мирно, моль поехал. Это не мой. Это я специально тебе сделала, чтобы ты занимался своим любимым делом. Мама, лучше б ты не зашила. Может, тогда я хоть зимой бы не курьяться Ладно, Давай, давай, давай. Привет. А який твій ідеальний чоловік? Сильний, заботливий, відповідальний, красивий і сексуальний. Це що, виходить п'ять мужиків? Ну, поки їх у тебе немає, то, може, сходиш зі мною на свідання? Вип'єм щось. Киселя, наприклад. Віталік, я не п'ю кисель. А мама зварила 10 літрів киселя. Ну, сама подумай. Як бы было романтично, если бы нас вместе что то злиплось Свитальщик. <свист> Чтобы Наташа была твоя, тебе надо не кисель, Тебе надо 10 литров мартини. Нет, не, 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 вы познакомиться. Меня зовут Виталика, тебя как? Карина? Альбина? Марианна? Никак. Никак? А что это за монголо татарские имя? Ну ладно, никак. Может, сегодня вечером встретимся? Даже если бы я и согласилась с тобой встретиться, то сегодня я точно не могу. Мы с подружками идем на каток. А ты что, работаешь на асфальтоукладчике? укладчики? На ледовый каток. А, -а, -а. так вот где все телочки прячутся. А это у вас тут э, коровы на льду? Нет, у нас каток для людей. А, а сколько стоит? 50 гривен за катания один час. А я с Тюлочкой дольше могу. <свят> так, так. мини на 17 минут. Новости, Евгений я буду партнершей у самого Плющенко. Представляешь? Фу. У Плющенко, она у Плющенко из рук. Я на месте Плющенко, ты бы вот она люду я подкинула до небес. Ой, спасибо. И не ловила. Б. Ой. Да. Берем коньки. Какой у вас размер? Что? Я на такие вопросы эти -таки телочкам отвечаю. Вообще-то я имел в виду размер ноги. А, сорок э, первый. 41. Ну, а давайте 57. -й. Бо я люблю, когда ноги свободно. Хорошо. Держите. Вс. <связывая> О, ну, а вдруг у вас лед растает? у нас лед искусственный. Искусственный? Я надеюсь, хоть тёлочки у вас настоящие. Настоящие. Ладно, тогда перебьюсь. <Слышко> кататься? Зато я умею красиво падать. Ну тогда держись за борт. А можно я за твой борт буду держать? Стой, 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 стой. стой! О -о -о! Ничего, ничего, вот у меня сегодня не одна тюлочка не уходила. познакомиться. Меня звать Виталька ТВ. Виталька? Ну и катись дальше, Виталька. <реклама> Ой. Нет, все, Евгений, здорово, все, я не могу, я вешаю коньки на хвост. все, конец. Я устроюсь на, на каток работать, мы не уволились за инициативность, представляешь? Это ну, я. я, же хотела людям добра. Я ж бачу, они падают там, я песочком лёд и посыпала. О, Боже, а на что ты по льду ходила, с тобой уже давно песок сыпется. Ты що забула? Что тебе за склероз выгнали? А на за инициативность звезда моя. Привет! Можно я с вами познакомиться? Меня зовут вас Хавасьяк. Шо, а я в хоккей играю, на воротах стою. Ни одной юбки не пропускаю. А, не, шайбы, Ни одной шайбы не пропускаю. А... Простите, но в таком виде у нас кататься нельзя. Идите и снимите это. Понял, не кричи. Ладно, зря цей костюм только одевал. Тут у вас нормальных тюлочек нема. Одни клюшки. А можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий КТБ. Меня Марина. Вижу, ты настойчивая сильно, да? Ну, э... ну ладно, мне это нравится. Я иду, пока перекусить. Жду тебя там. Я что сам себе сегодня удивляюсь. Просто красавица. Так, что тут у вас можно съесть? Съешьте горячий шоколад, он восстанавливает силы. Между прочим, девочки от горячего шоколада получают много удовольствия. Девушки получают много удовольствия от меня. Потому что я, как шоколад, пористый на пористый. С изюминкой внутри. Может, молочный коктейль? Нет. Лучше просто молока потому что у меня от холода так трясутся руки, что я сам могу срубить коктейль. А так вы замерзли. Давайте, может, что-то согревающее. Есть глинтвейн, это подогретое вино. Не, лучше подогретую тюрочку. Посмотрю, смотрю, ты замерз, да? Давайте просто руки. Да, разогревай мне руки. Ну, в меня не только руки замерзли, а еще и... Э, ну, ноги, ноги, я имею в виду ноги. Ну, Но, а э, то, про что ты подумала, мы не нравится. Five, six, five, six, five, seven. Зіро! Молодець! Класний результат! Артистично от, над технікою надо немножко поработати. Ага. Що? Що, що? Знаєш? Що? Я подивлюся, як ти будеш в кедах по цьому льоду до под'їзди. Я подивлюся. Так, да, держи. Попитка номер два. О, а что это такие? Это ледовый комбайн. Он расчищает лед от крошки. Я не понял, а что? То есть едят прямо на льду чешу? Ну что за люди? Есть же а кафе. От ледовой крошки. слышь, комбайнер, мне меня передать, что тебя вызывает директор. Да, да, давай, Девочки, Челочки, кто хочет покататься? Я хочу с ветерком. Так, а где тут торпеда? Капец, треба делать ноги, пока гаишники не приехали. кататься. чуть ты сразу не вмею. в мире У меня просто дырка на штанах. Я не прикрываю, чтобы никто не бачил. Да ладно, я же видела. У меня ничего не получается. Давай учиться. Будешь стоять на коньках уверенно, как на асфальте. если честно, то я и на асфальте пять раз падал. Ну чего, научишься, пошли. Да? Бери за руку. Ну как? Класс! Вот видишь, вот так вот нужно совершать вращение. Свращение? буду. Є... А еще есть такой прыжок. Тройной тулуп. Це як? Треба одягати на себе три тулупа и прыгать. А як тут турбози. П'яткою. О, класс! Як в мене на велосипеді, коли цепь спадає. <сум> Слухай, ты классно катаешься. Я найду с 4 лет. Ого! Ты что, получается, лет 20 дома не была? Там же мама, наверное, волнуется. Слышал, говорят, панду поезда сбила, на льду подскользнула. Что же она коньки не одела? Главное, что не откинула. Давай замутим. Ну, ти мене навчила кататися на коньках, а я тебе навчу коїть другому. Ну, я много і знаю, да. Віталік, я замуж. Ну, а хто тобі винуват? Не дождалась мене. мене. а може, будемо любовниками. Хоча я... прятатися в шкафу не моє. Віталік, ти такой смішний. До зустрічі на катке. Да, Не думав, що кататися на коньках це так приємно. Оказується мене жде більше в ігру на катані. Кататися на льду це все равно що йти по жизни. І щоб не впасти. Надо, чтобы всегда рядом кто-то был. И желательно, чтобы это была фигуриста-фигуристка.